Я была в отпуске, вот в Калужской области, Смоленской. Была в области, это, ну, короче говоря, и я уже ехала с отпуска. И война началась, я от Калужской и до Ленинграда приехала, уже война шла на западе, там, это, на границе. Приехала на Московский вокзал 5 или 6 часов утра. Думаю, господи, что же вышло, народу мало. И вот раньше вот такие, как зонт, это растровы были. Думаю, что ж такое радио стучит? Никогда не стучало так радио. Ну, от Московского вокзала там до дома 18, минут 10 пройти. И шла с пакетиком. Стучить это радио, еще 6 часов нет. Зашла я в комнату, вот, поставила сумочку, думаю, надо баню. Стала собираться в баню. Положила на стол чистое это белье, хотела в баню идти, на Некрасову баню, Некрасова была. Вот. И слушаю, эти раньше радиопродукты были черные такие, круглые. Вот, внимание, внимание. И вот тут объявили войну. Во время войны были все на казарменном положении. И начальник цеха, главный инженер, и мастера, все спали, как говорится, и МПО там были. Ну, рабочие ночевали там. А я была, как говорится, начальник цеха, главный инженер, а я тут в прихожей, столик стоял у телефона. Я как на посту была. Вот. Ну и, короче говоря, сидела, все тихо, спокойно, все спали ночью. И попадает снаряд в цех. Ну, все собрались, поднялись, там, и мастера, и все начальство собралось. Ну, в том числе же я, как говорится, работала ночью. И на этих металлических конструкциях вот такие шнуры белые. И с той, и с другой стороны огоньки. Это как вот папиросы, огоньки. Ну, я, как говорится, начальник, замначальник Петр Иванович, Царство Небесное ему, я говорю, а что это так за огоньки эти, шнурки какие-то горят? А как их достать? Вот. Ну, короче говоря, их же не достать. Ну, я нашла вагонку вот такой ширины, вот это, доску. Вот. Ну, ее подсадите, а где это, инструментальный клад. Ну, давай окошечко, инструменты дадим. Мне подсадили на это окошечко. И я этой вагонкой сбрасывала эти шнурки с конструкции. Они висели на конструкции. Ну, когда я посбросала сюда, они же с огоньком, я их вот это ногами затаптывала. А потом, кричу, там такой ящик, вот, и на ящике, на бланках был, тоже горели такие суши. Ну, я там уже с ящиком не ногой, а это руками зачисла. Я ей кричу, я говорю, тут и на ящиках это огоньки эти, шнурки какие-то. Вот. Ну, короче говоря, поработали, все, как говорится, шнурки там уничтожили, все успокоилось. Надо же мне руки помыть. А это мастер, женщина, мы пошли с ней вместе. Она пошла в сам туалет, а я стала руки мыть. А мужчины за нами, как говорится, спускались тоже сюда. И, как говорится, я еще не успела руки обмыть, так, еще вот так это мыла. Сразу тут все опять загремело, и свет погас, и все, как говорится, все. Хотя свет был. Вот. Ну, вышла эта Тамара Васильевна, это мастер. Вот. Ну, выйти надо. А выйти уже темно, как выйти из этого. Вот. Она говорит, ну, берись за меня. Я не почувствовала ничего, никакой боли. Только приятно ноге было, приятно. Вот. Ну, цепляйся за меня. Я уцепилась за нее. Вот. Идти-то я не могу, на эту ногу наступая, а это мне не работаете. Я говорю, Тамара Васильевна, я почему-то не могу идти. Но я не чувствовала, что мне больно было, просто тепло, даже приятное. Вот дыра-то сейчас есть на ноге.
Вот. Ну, тогда она вызвала какой-то мужчин, вот. А мужчин кое-кого подбросила наверх. Вот. Ну, никого не ранила, не убила. Ну, как мне уже, я не помню, несли от места, где бомбу, снаряд упал, и там от уборной несли. Ну, как вышла из больницы, лужа крови до самой конторы, где кабинет начальника цеха был. Вот. Ну, начальник цеха, конечно, какую помощь? Кровь течет, вот, а МПО в другом здании. Он тогда снял себе ремень, вот, тут перекрыть кровь надо, лужа крови была. Вот, и ремень оборвался. Тогда он взял вафельное это полотенце, скрутил и полотенце. Надо жгутом, разве полотенцем закроешь? Ну, прибежала МПО, и МПО, как говорится, мне резиновым шнурком перевязали, что сделали. И, конечно, такая бомбежка, обстрел был, что, как говорится, волоком тащили до поликлиники. И волоком тащили до больницы у них, как говорится, МПО. Ну, еще на заводе, кроме ранений, еще опять же на этом заводе, вот, до этого или же после этого такая была бомбежка, кругом горело, по той стороне это Невы. И вот из цеха от станка я бежала в бомбоубежище, ну, не одна я, конечно. И с той стороны бежали, и со всех сторон, не один же цех. Вот. И, как говорится, бегу, и над головой слышу, что это вот как птица крыльями машет. И, как говорится, вот это, что сумела над головой, и мне прокатилось вот так, по животу. И как сейчас помню, когда это шумело, как-то судьба, что ли, мне толканула вот так, назад. И вот здесь мне прокатилось какой-то шарик. Вот. И как бежала вот так вот ноги, и вот здесь разорвалась зажигательная бомба у ног. Ну, я, как говорится, и здоровья желаю, если ушли из жизни, Царство Небесное, бежали я с этой стороны, а ремесленники с той стороны. Зажигательную бомбу у меня вот здесь у ногах, вот здесь. И один из ремесленников подбежал, и эту бомбу вот так вот ногой-то поддал, она и отлетела, там метра на 2 отлетела. Диаметр ее, она такая круглая, как блюдце примерно, вот такой диаметр. И она сразу загорелась. Загорелась, и со всех концов полыхали вот такие коротенькие огоньки. И больше, и больше. Ну, конечно, я, видно, перепугалась. И я, как сейчас помню, я сходу в эту яму ввалилась. Голова тоже разбита, вот они раны об кирпичи. Ну, я помню, как я летела в эту яму, помню эту бомбу, помню, это 2 ремесленника бежали. А как мне из этой ямы вытаскивали, я уже не помню. И только на утро, а это было с вечера, ночью, на утро я вышла из бомбоубежища. В общежитии, как говорится, жили, а ведь мужчины в основном, судостроительный завод, и женщины были, но мужчины в основном, это 5-этажное здание большое. Вот. Умирали. Их же надо вынести. Вот. Был человек, две женщины было специально нанятые, ходили по комнатам, вот уже на кровати лежать ходили, и их обязанность, значит, протащить это, спустить на низ, в подвал или куда там, во двор. Вот. Значит, они тащат его по коридору, подтащили на площадку к лестнице, положили, поддали, он катится на следующий этаж. Уже он самостоятельно катится. Подходит с этой площадки, подтаскивает опять к лестнице, и это так. И таким образом до низу, до 1-го этажа, а на 1-м этаже
конечно, там уже, я не знаю, мужчина, наверное, был сарай во дворе, и в этот сарай складывали этих трупы. И этот сарай до потолка набирался этих людей мертвых. Вот. И потом их увозили машины. Целые машины, и выше кабины люди целые, не только что в самом машине, даже что и веревками перевязано, это везли полными машинами этих людей. Я боялась смерти. Вот. И знала, как уже я немножко пережила, как говорится, люди от чего и как умирают. Боялась. Я уже просила помочь, которые люди встали. Помогали мне, я одевала валенки. Я целый день сидела за столом и боялась лечь. Встаешь, голову это с подушки ты снимаешь, приподнимаешь, а по подушке вот такой виток, как это венок в шее. А я уже знала, как люди умирают, от чего умирают. Пол-литра водки давали на праздник на большой, и получали буханку хлеба за пол-литра. И эту буханку съедали, и потом и сами уходили, потому что нельзя столько есть. А я хлеб ни разу не продала на водку. Вот. Ну, и не часто к большим праздникам давали по пол-литра водки и по 150, или же клюквы, или же изюму по 150 грамм. По 150 давали. Вот это с пол-литра водки. Ну, короче говоря, ни пьяница, ни алкоголик. Конечно, может быть, я стала жива. Вот это я не съедала клюкву или изюм, а туда эту водку попихаю. Вот. И, значит, постоит. И, конечно, уже сама я не ходила, мне принесут это. Чаю, кипятку уже кипятили. И я, как говорится, туда, как говорится, там по чайной или по столовой ложке, я это употребляла. Вот, наверное, мне это спасло. Но хлеб я на водку не продавала.